Канцелярская крыса Родионов со своими помощниками, он просто играл не ту роль. Он то, что хотел, того не получил. Но я еще раз, какое он имел право использовать весь наши фрагменты, это нарушение. Дальше 282 статья, разжигание. Он будет отвечать? Первый такой вопрос. Вот вышел такой вот ролик на таком достаточно популярном промилицейском канале НТВ, да, который там все время сериалы про милицию крутит, все вот в программе ЧП, чрезвычайные происшествия. С чего все начиналось? Вот источник вот этого фильма, для чего, вот этой программы, так сказать, не короткой такой, да, вот достаточно продолжительной программы, в чем смысл, для чего они это сделали? Программа ЧП, чрезвычайные происшествия при НТВ, по сегодняшний день финансируется отдельными группами лиц. Это влиятельная группа в российском нашем государстве. Но народ его, как, соответственно, считает, что этот канал принадлежит Министерству внутренних дел. По опыту своей работы я хочу сказать, что год и 3 месяца после того, как я покинул по влиянию российских правоохранительных органов, без суда, можно говорить, без следствия, офицера, ветерана, участника боевых действий, посла мира, правозащитника, и нахожусь на территории государства Таджикистана. При этом я не имеющий никаких, значит, документов по сегодняшний день, и не получил, соответственно, я паспорт, потом это нарушение закона в Таджикистане. Это был заговор. Обрати внимание, почему-то так долго они сидели прекрасно, как будто все об этом вот прошли и забыли, ничего не было. Но мы работали. У нас работали адвокаты, правозащитники, средства массовой информации, ваши другие каналы всегда доводили до лиц, что настолько это несправедливо. Не только я говорю о Карамате Шарипу, всегда отмечаю. Сегодня порядка 10 тысяч граждан, которые по статье 27, часть 1, им запрет поставили. На 30, на 50, на 60, на 90 лет. Запрет гражданинам Таджикистана или гражданинам России приехать обратно в Россию. Государство, которое сегодня себя называет правопреемником Советского Союза. Вот именно в том фильме показывают последнее, что в 2014 году, та трагедия, которая произошла внутри рынка садовода. Это с 14 километров МКАДа. Хозяева, как всегда мы знаем, это евреи советского происхождения имеется в виду. Они люди состоятельные, богатыми, влиятельные на сегодняшний день, не только в России, за ее пределами же. И там было расстреляно 6 граждан Таджикистана. Их имена и фамилия всем известны. А мы вроде хотели провести расследование совместно с прокуратурой, со всеми остальными же. И в том числе по правам человека же, уполномоченными. Тогда Панфилова же было. Все документы были предоставлены. Оказалось, когда это все начали проверять, ни одна камера не работала. Ну, журналист, я сейчас называем, который Родионов, который мне звонил в тот же день, который этот фильм показывал. Я его правильно называю, его, для меня это не Родионов, для миллионных граждан и русских, это канцелярский крыса. По-другому его нельзя назвать, потому что разжигание происходит для того, чтобы все люди, которые из Средней Азии, это все стратегические партнеры России, это преступники, это террористы, потому что они готовили крупные клубы свои спортивные, и в дальнейшем начинают нападать на российский народ. Грабежи, разбои, хулиганство и незаконное ношение оружия. Преступления, совершаемые в России выходцами из среднеазиатских республик, не редкость, но все чаще в полицейских сводках стали фигурировать не приезжие строители и грузчики, а мигранты-спортсмены. Правоохранители давно обратили внимание, среднеазиатские этнические группировки набирают все более заметную роль в криминальном мире, и основная кузница кадров для них – ряды спортсменов. Именно, обратите внимание, именно среднеазиатские республики. Я отмечаю, что я, помимо того, что глава таджикской диаспоры, я избран президентом Федерации мигрантов СНГ. Не по своей воле. Это позабыл народ. В 2014 году, да, так остался якобы все совершившие преступления, в том числе сотрудники ЧОПа, расстреляны, остались невиновными, обвинять начали общероссийское общественное движение, соответственно, в моем лице. Мы говорим, нет, надо расследовать.
те, которые получили пулевые ранения, вывезли в Таджикистан. Последующие начали говорить о том, что надо закрывать нашу организацию. Организация была создана при поддержке Федеральной службы безопасности России. При их поддержке была создана, при Минюстыше. Там более 500 тысяч только участники организации. 46 регионов. Совет из 48 человек. Граждане России и Таджикистана же. Это все было сделано на благо народа. Имеющий газету «Голос таджикистанцев». Об этом это говорит журналист же. Я еще раз хочу вот вашему каналу. Вот, понимаете, что то, что происходит на постпространстве СНГ, сегодняшний канал, сегодняшняя программа ввел практически на расчленение самого СНГ. Я не знаю, каким образом можно завтра за стол господина Путина сидеть за тем же Рахмоновым, с теми, соответственно, президентом Узбекистана, с тем же президентом Киргизии и говорит о нашем дружбе и братстве народов бывшего советского государства. Если ты уже говоришь, что вы преступники, вы создаете вот этих спортивных клубов. Почему так происходит? Во-первых, я в январе месяце обратился к господину Бастрыкину Александру. Расследуйте, прошу вас. Все факты досконально проверены со всеми фальшивыми документами, которые предоставлены МВД России, при поддержке отдельных других, соответственно, организованных преступных групп. Проверьте, чтобы сохранить лицо российского государства, его правосудие, и настолько здесь закон поставлен в нормальном русле. И довести до господина президента. Я уже обратился к господину Путину. Действительно, я получил этот материал. Я получил, чтобы материал был направлен. Соответственно, в нижестоящий Следственный комитет Московской области, где именно совершено преступление, уже называю, не я уже, а те, которые совершили преступление в ноябре 2017 года. Я обращался в суд. На каком основании брали у меня паспорт? Я обращался к тому, что суд городской рассматривал вопрос. А получилось, что в суде все было в закрытом виде, одновременно провели 3 дела. И, соответственно, связано изъятие паспорта, и депортация в выдворении, и, соответственно, связано то, что я имею квартиру и там имею регистрацию. Роман, вот возвращаясь немножко назад, вот вы как раз сказали про разжигание межнациональной розни. Такой вопрос у меня сразу возникает. Действительно, там говорится про спортивные клубы, про угрозу этих спортивных клубов. Но вот вы как вот оцениваете вот эти вот спортивные, там в основном говорится, что кыргызские есть клубы, таджикские, там узбекские, туркменские, без разницы, но всегда приводятся в пример Калмар Шарипов, там боец из Таджикистана, тот из Таджикистана, то есть именно вот получается, что все герои, практически все происходящие лица, в основном у них именно граждане Таджикистана. Обратите внимание. Появление скинхедов. Почему скинхеды практически их нет? Потому что нашли самого слабого народа, можно было их убить. Мы имели право рассмотреть на своем координационном совете ряд программ. В частности, развитие спорта. Это мы сделали. И боксеры, и борцы, и другие из Таджикистана выступали и за Россию. И, соответственно, надо было создать клуб, который стал более популярным, особенно в нынешнем демократическом периоде. Они образовались. А что плохого они сделали? Они дали о себе знать. Но смотрели же те же люди, скинхеды. Обратите внимание, тут уже их нельзя обидеть. Но были случаи, вы знаете, когда произошло в районе Коломни. Ехали туда, таджик спас там нескольких людей. Он был простым человеком. Он спас. Об этом знали. Количество таких разбоев, унижений, оскорблений стало меньше. Ежегодно мы отправляли из общего количества умерших 10% из 2000 отправленных гробов в Таджикистан, 10% только были убиты скинхедами. Нигде не расследовалось, единицы расследовались. Какой год? Это начинаем с 2001 года будем идти. До 2013 года у нас составляло 10%. До 2013. И сейчас мы видим, что нет, эта вот цепочка уже оторвалась. Потому что люди появились сильными, умными. И дело в том, что спортсмен из Таджикистана, из Киргизии, Узбекистана, он не только ходит в спортзал, он еще в мечеть ходит. Еще силу набирает, благодаря Всевышнему нашего пророка Мухаммада, саллаху. Вот в чем наша заслуга в этом. И люди видели это, не пьют, не курят. Даже разбоем не занимаются они. То, что они привели несколько там примеров, наручниках мальчиков,
Но это все искусственно создано. Я бы вместо этого Криса Канцелярского показал бы других спортсменов. Давайте его назовем тогда подобие как Мамаев, футболист. А что они сотворили? Они спортсмены, обеспеченные, имеют... Они избили в кафе гражданин Российской Федерации, национальность кореец. Давайте возьмем другую вещь. Возьмем уважаемый, и в России их уважают, Емельяненкова, его брат Александр. За что он сидел? За изнасилование. Давайте тогда, если он показывает, что роль спортсменов в целом, мы будем показывать. От этой же пользы идет. Вот это все их не устраивало. Если говорить о тех преступлениях, которые совершают граждане Средней Азии с постСНГ, тогда назовите тех, которые были маленькие дети. Давайте возьмем Хумайну. Она как была убита? Она была изнасилована. Это не Китай совершил, не англичане совершил. Это наш брат по советскому постпространстве, а последующий он убил его. Народ Таджикистана не поднялись, сказали, пускай следствие ведет свои работы же. Я за. Эти же факты есть, то есть сам по себе сюжет это является заказным. Давайте возьмем другой вопрос. Если это бои без правил, это преступника готовит, тогда почему господин Путин, он встречается, если члены все эти бои без правил, преступники, тогда человек, который мировое сообщество знает, Хабибу Нурмагомедову, как они встретились и друг друга поблагодарили. И господин Путин сказал, что спасибо, что вы показали лицо российского народа. Это правильно сделал господин Путин. Но он так же, как и наши, у нас есть прекрасный клуб армии. А здесь самый раз это клуб Акбар же. Они выступают уже за пределом России. Я там не видел преступников и никогда не принимали участие. Все то, что говорят таджикам, спортсмены, это создано искусственно ради того, чтобы слабые таджики стало количество больше, а сильных убрать, а умных вообще депортировать. Но это 2% из общих преступлений в России совершают трудовые мигранты. Но они не все граждане Таджикистана, во-первых. Это трудовых мигрантов. Обратите внимание, за 100 человек, 2 человека это иностранцы. А что, семьи без рода не бывает? Кто сказал, что у нас все хорошие? Ну тогда обращайте на статистику, что у вас происходит. А почему, говорите, вот такая ситуация происходит дальше? Я поэтому назвал, как были убиты эта маленькая девушка. Как тоже умерли, который умерли в Петербурге. Это разве не преступление, когда забрали ребенка, а ребенок болел же? Нужно было обследовать, ничего такого не надо. Если я имею опыт правозащиты, я неоднократно говорил российскому государству, как гражданин России, как человек, как правозащитник, дайте нам 5% расследовать. Совместно с вами же. Нет. Потому что все фабриковано. Подборка наркотиков со 100%, может быть, 60% из них фабрикован. Может, 40% правильно. Если взять вопрос о воровстве все остальным, он зашел в магазин, взял там, что не так, не посчитал. Его тоже на него уголовные. А какие, может быть, административные правонарушения, это разве уголовные? А что тогда происходит сегодня? Вот он называет практически 40% из общей совершения преступления. Ну, подождите, а как они считают? Если у человека, таджика, если был бы адвокат, доступ к этому, значит, судебной системе, они были бы на свободе. Почему Ходорковский может выйти? Наталья Будкова может выйти в ближайшее время с Америки, там демократия. Здесь все, которые другие национальности, можно им выходить и говорить о своей я или нет. А почему у таджиков нету? Почему 27 лет суверенитета, эта же масса людей, 2 миллиона, они никому, оказывается, не нужны. Они, оказывается, мне нужны, и опасность для России, оказывается, я. Причина, вы знаете почему? Он их защищает, он их учит. Обучение человека в нормальной, правильной русле, это мы, каждый из нас обязан сделать и дальше живешь. Вот как вы считаете, вот все-таки не случайно был сделан такой заказ, как-то ждать нам в ближайшее время каких-то действий против мигрантов, в дальнейшем ухудшения ситуации? Не зря же показали, что вот спортом занимаются мигранты. То есть не будет ли сейчас в ближайшее время каких-то рейдов проводиться, что закрывать будут поголовно эти спортклубы? Никаких рейдов без оплаченной огромные суммы денег не проводятся. Я вам говорю сразу, что после того, как Бастрыкин документы отправил, мне звонили и сказали, что руководство рынка не выходит по всем рынкам. И Садовод, и, соответственно, Фудсити, и Люблино. Не выходит. Мы пройдем просто по одному, потому что срочно надо снять фильм.
Причина нам известна, бумага на столе господина Бастрыкина. А те, которые совершили, не хотят сидеть в тюрьму или не хотят уйти без пенсии, без погонов же. А что происходит, что какие-то будет рейдов со стороны вновь? Это только надо найти, кому-то заплатить надо тогда. Кому-то надо, значит, больше сделать бесправнее наших граждан же. Вот в этом. Они смотрели на советников, Кожинова находят. Он россиянин, молодец. А какое отношение он к мигрантам? Президент Федерации мигрантов России. А что, он жил в Казахстане, в Киргизии где-нибудь? Он мне делал заявление, я завербован в ФСБ России. Ну, тогда иногда молчи, такие вещи нельзя произнести. Если завербован, тогда будет до могилы своей только молчи, тогда будет тебе приветствовать ФСБ же. Поэтому подобные вещи не будут проводиться. А то, что рейды в квартирах будут проводиться, это буквально для обогащения отдельных лиц в личные свои карманы. Это можно делать участковый, можно делать местный район. Всегда говорю в одном. Таджикский народ, народы Средней Азии, всегда были людьми, которые родились от человека. Если хотите убедиться, приезжайте. Рай в Средней Азии. Общение с людьми это есть. Советские воспитания, дастарханы, гостеприимность и прекрасный климат это все из Средней Азии. Поэтому все хотят претендовать на постпространство Среднеазиатской республики. Что может быть в дальнейшем будет? Я думаю, что в ближайшее время будет встреча господина Рахмонова с Путиным. Они должны обсудить главную тему. Надо изолировать самое главное для нашей жизни. Это вопрос продажи людей. Вот обратите внимание, сколько людей были отправлены, имеющие просто мировоззрение, которые самостоятельно могут высказать свои слова уже. Десятки только Россия отправила сюда. Они же были гражданами России же. А как были аннулированы их паспорта? Просто заплатили деньги, привезли. Из 1,5 миллиона таджиков мы оставляем ежегодно на территории России почти 7 миллиардов долларов. То, что недополучаем эти деньги. Эти же люди готовы на законном основании, без каких-то, соответственно, давлений извне, создавать, арендовать любые помещения. Это должно контролироваться. Я не думаю, что это тренера, инструктора, все не дураки, будут настраивать людей воевать против кого-то. Всегда есть символика. Посмотрите Кавказ. Посмотрите, прекрасную работу проводит сам Рамзан Кадиров. Клуб, который там Ахмади. Мы это всех знали, мы видели люди, что среди них хоть одного есть. Если на человека спортивного, человека телосложения, если нападает кто-то, соответственно, получит ответ. А зачем на них нападать? Потому что вы не знаете его, кто он такой на улице, правильно? Но нельзя говорить, что это спортсмены, именно такие вот подобные вещи сотворят в своей жизни. Нет. Я думаю, что эти клубы должны развиваться на благо России. Пускай занимаются, соответственно, русскоязычные граждане России. А кто им запрещал? Вот мы открывали большой же, получается, спортзал на Ташкентской улице же. Это здание достаточно брошено было. А я что предлагал? Брошенное здание, сделали ремонт. В вечернее время занимаются наши. Чем ходить там, курить, пить, не туда, не в других местах идти ему. А днем с утра до вечера мы отдали сиротным детям. Российские занимаются бесплатно. Было все прекрасно сделано. Почему не устраивает кого-то? Нет, другая задача, еще раз говорю, стоит перед нынешним те люди, которые не хотят нашего российского государства. Хотят его расчленить, хотят создать вражду между двумя сильными религиями, это христианство и ислам. Вот его нельзя допускать. Я еще раз говорю, что канцелярская крыса Родионов со своими помощниками, он просто играл не ту роль. Он то, что хотел, того не получил. Но я еще раз говорю, он имел право использовать весь наши фрагменты при записи, при показе людей. Это что он нового показывал? Ничего. Он только снял, как проходят сотрудники полиции и гвардии вокруг рынков. Это есть свежее. А что нового он показывал? Да. Все было именно наше видео. Это наш труд, который мы показывали в Ютубе. Он везде брал. Это нарушение. Об этом он не хотел думать. А очередной раз. Дальше 282 статья. Разжигание. Он будет отвечать. А он все равно покажет паспорт на 3 генералов и на 2 полковников. А кто будет принимать меры же? Кто будет, если сотрудники сидят, полковник с 9 миллиардов, до сих пор арестованы, украли государственную казну же, идут расследования. Таких сотни получается. Поэтому если мы хотим в будущем, что вот то, что сегодня показаны подобные фильмы не были, эти лица, которые совершили и принимали участие, должны быть наказанными российскими законами. Вот такой вопрос у меня по ОПГ.
Действительно ли существуют ОПГ центральноазиатских, деленные по республикам, в том числе и таджикским республикам? Не преувеличены ли их составы, то есть количественные составы? Ну, мы понимаем, что преступность есть везде. Преступность есть в Таджикистане, в Кыргызстане. Это есть. Но насколько преувеличены эти слухи, и действительно ли они преувеличены, или действительно существует такая проблема? Мы не можем ее отрицать. А ОПГ что может сделать сегодня, когда вся система, техническая система, то, что в современном, то можно выявить человека, что он говорит. А как можно назвать ОПГ этих людей? Если они в ОПГ, смотрите, если мы преступники, настолько мы террористы, экстремисты, да? А что мы не могли до сих пор засчитать своих тех, которые были убитыми же? Наказать тех? А потому что мы боимся Всевышнего, мы боимся нашего Бога, мы боимся пророка своего. Вот этого боимся, потому что завтра мы грешны там будем, и не надо совершать. А как тогда их можно назвать? Те, которые были завербованы, ушли на территорию этих рынков в Сирии, других, там более 3000 граждан Таджикистана же. Они ушли не по своей воле. Им не платили зарплату. Им просто потом кредиты здесь начали в Таджикистане говорить, возвращайте назад. Люди ушли, просто говорят, я готов умереть, но отдать кредит в банк Таджикистан, чтобы мои близкие родители были живыми же. Об этом разве нельзя говорить на высшем эшелонах власти Таджикистана? Почему они там в Афганистане все вооружены? Надо с ним провести диалог. Надо провести дипломатично, чтобы они оружие оставили, и прилетели сюда, и приехали, и надо их амнистировать. Это дети наши маленькие. И надо думать, мы не можем быть вечно страной, которая торговать будет нашими трудовыми мигрантами. Когда имеют из 9 миллионов, 2 миллиона только в России трудовых мигрантов. Они до 5-6 миллионов своих близких кормят здесь в Таджикистане. И что дальше? Многие из них гниют в тюрьмах. Они просят адвокатов. А от кого просить? От посольства? Они дипломатично говорят, извините, это не наша проблема. Вот Карамат Шарипов есть, общественная организация делает. Результаты есть. А Россия говорит, а у нас не устраивает. Он наш. Он-то, сукин сын, наш. Ну вы заберите его. А как? Мне отдаете. Вы идете в организацию Объединенных Наций, говорите, мы члены Организации Объединенных Наций. Россия имеет, соответственно, голоса. Ветрил. И мы говорим, нет, мы за права человека. Ну тогда давайте мы наши дела до сюда доведем. И не надо этой программе показывать. И другим журналистам я посоветую, они должны сейчас относиться к этому вопросу положительно же. Что было? Вы год назад показали, что там весь мир узнал, Карамата Шарипова привезли, были в суде там Московской области. Это же ЧП же, 12 число, декабря 2017 года. И показали вечером, что 23 года Карамат Шарипов в России якобы был не замечен с чужими паспортами. А паспорт мне кто выдал? Российский власть. А кто мне выдал? Тимурлан, Ибрамлан, Шиванидзе, нет. Петров мне дал или Сидорова. И они где-то, которым мы выдавали паспорт с нарушениями, они на свободе. А почему не в тюрьме сидят? Почему не в тюрьме? Они сидят до сих пор же. Вы хотите со мной поспорить? Пожалуйста, поспорим. Вы хотите завоевать мир? Да завоюйте. Мы одни и те же люди, мы же братья. Я другой тему хочу задевать. Как мы можем сегодня говорить молодого парня, что гордись то, что победа была над фашизмами? Но когда во время войны к ним в Ташкент в эвакуацию, таких как твоя бабушка или моя мама, тысячами привозили, так они, чурки эти, сами на голой земле спали. А единственный топчан с единственной простыней русским бабам и их деткам отдавали. Так что мы с ними, с чурками этими, сначала войну выиграли, а потом Россию восстановили. Дело в том, что моя мама, когда была совсем маленькой, во время войны из Сталинграда была эвакуирована с семьей в Ташкент. Большая семья, эшелон был разбомблен по дороге, все потерялись, а нашлись потом через несколько месяцев в Ташкенте. Каждый из этой семьи был пригрет узбекской семьей. Моя мама попала в семью к узбекскому учителю, у которого было 7 детей. Когда вся семья моей мамы объединилась, пришло время идти в школу. Это был 43-й год. Этот узбекский учитель из единственной скатерти, которая была на столе, сшил маме сумку, а его жена из единственной приличной занавески сшила ей такой белый передник. Они все спали на полу, а семья моей мамы спала на единственной кровати. И убедить этих людей в том, что должно быть иначе, было абсолютно невозможно.
Никогда никто не напомнил ей о каком-то ее моральном долге. Он существует внутри нашей семьи по определению. Это уникальный, древний, очень мудрый, великий народ. И очень скромный. Вот сейчас вы предлагаете получать и паспорта. Российские. В упрощенном варианте. Он может говорить, что после получения паспорта он гражданин полноценным и со своим правом? Нет, его заберут паспорт. Он там будет налоги платить. А перед пенсией скажет, езжай, как Карамай шарил у себя на родину, мы тебе пенсии платить не будем. Вот это вся называется наша беда, которая создана как институт стран СНГ, как сказал Лукашенко, я только на бумаге вижу, подобных институтов нет СНГ. И все. А какое благо они делают для мигрантов? В одну тему назовите мне, пожалуйста, в ходе встречи была с господином Рахмоновым, мог открыто с господином Путиным говорить, давайте мы сделаем хороший вариант. Мы откажемся от вас 300 миллионов за аренду 201-й дивизии. Откажемся. А вы это 300 миллионов оставляете у себя, а наши граждане пускай платят по 1000 рублей за патент. Нормальный вариант. И все таджики будут платить 1000 рублей. Вот это все есть, это взаимопонимание. Мы забираем 300 миллионов, а таджики платят 1,5 миллиарда в год только за патент, за штрафов, за другие. Просто приходит адвокат, платит таджик деньги же. Надо создавать. Киргизы могли сделать уполномоченные по миграции в России. Они создали, хотя они члены таможенного. А почему нам не создавать? Кадров нет. Хорошим путем, я объясняю нашим старшим братьям русским, нельзя подобные фильмы показывать. Вы уже показали нам Джамшода Равшана. Мы его остановили. Судебный Хаморский суд остановил их. Я поэтому надеюсь, что и наш разговор, и все остальные даст возможность, благодаря вас, к тому, что если мы создали блоки евроазиатские, ОДКБ, СНГ, они должны реально существовать. В пользу, а это должно получать простой народ. Потому что если вы всех таджиков выгоните с российскими паспортами, если это вам легче станет, объявите нам, дорогие, вы уезжайте. Отправляйте к нам те, которые, значит, имеют паспорта Таджикистана. А мы не готовы вас принимать. А при этом в Таджикистане, обратите внимание, в ВУЗе все на русском языке. Все остальные то, что есть, преподается, и все прекрасно, все довольны же. Ну как можно, вот я называю 114 статью, которая еще раз в суде, он опасен для нынешней безопасности России. Все туда вошли, более 10 тысяч. Это 26-я статья у них, часть первая. Дает такое указание ФСБ, предъявляет в суд. Человек убирает, квартира там, семья там, в Таджикистан, и он здесь находится, не знаю, что делать. 30 лет. Ну, есть у меня человек, который, у него открывается, ему сейчас уже 38 лет, его открывается возможность поехать в Россию в 2099 году. Но это не издевательство разве? Это просто они сидят и издеваются. Кто они? Непонятно. Но мы всегда говорим, что есть в любом стране президент, в любом стране есть парламент, все наши обращения вы знаете. Буквально ни один шаг мы не остановились, мы идем вперед. Мы идем до европейского, будет Европа рассматривать, будет Московский Верховный суд, будем дальше, значит, из вновь появившихся обстоятельств вновь возбуждать дело, отправлять будем. Предлагаю, что возбудили дело же. Предложим со всеми фактами, врать не будем. Я врать сам не люблю. Когда офицеры России писали обращение на имя господина Путина, что этот человек был наш офицер, мы с ним проходили, начиная не 1 год, а письмо не дошло до господина Путина. Обращение офицеров России не дошло. Для чего сделали именно этот репортаж про вас? Репортаж была, значит, поставлена задача перед, ну, всегда говорим, перед того или иного нерадивого журналиста. Я еще раз повторяю, это канцеляция Криса, там есть в полиции, везде работает, но он один из тех, которые себя считают журналистом в российском нашем обществе. Человек, соответственно, сказали, вот это вам деньги, все остальные, езжайте, решайте, показывайте программу. Потому что он, не исключен, приедет на уровень, если взять всего мира закона, да, здесь мы не правы. Надо показать было, чтобы перед глава государства, господином Путиным, или перед Бастрыкиным, идите посмотрите видео, вы не читайте бумаги. На этом видео, которое мы сняли, это вот есть настоящее лицо Карамата Шарипова. Но я читал обсуждений, я там не нашел подобие негатива же. Негатив они создали. Они создали это против нынешнего государства и власти и разжигания межнациональных. Вот об этом должен господин Бастрыкин ставить вопрос.
уважаемые, вы до этого совершили. А почему это вы совершили? Что безнаказанно останетесь? Довести до господина Путина, я думаю, что он прекрасно знает, кто я такой. Прекрасно он знает. Потому что его ведут в заблуждение. А сейчас он получит реальное. Поэтому работа журналиста, я оцениваю, как говорит, ну, можно только быть в тех остающих странах, даже в Африке такого нет. Это такой подобный журналист. Что на него обижаться? Они хотели показать то, что вы являетесь виновным всех вот этих беспорядков. Да, что во всех этих вот фрагментах, которые посмотрите, что все то, что происходило в России, это во всем это виновата Карамат Шариев. Я просто ждал, когда это до конца посмотреть. Я думал, сейчас мне скажут, что за тех, которые обворованы деньги десятками полковниками, 9 миллиардов там больше в России, я тоже буду как их соучастником. Я хорошо этого не сказали. Сотрудники полиции, вы знаете, сейчас происходит хорошо. Вот беда в этом же. Ну, этого хотят, чтобы не было. Но если вы мне говорите моего народу, вы говорите господину Путину, он не преступник, он военный. Вы говорите господину Рахмону, это он. Рахмону говорит, он не преступник. Тогда вы хотите, что с меня делать лидера еще авторитетного? Вы уже сделали с меня еще большего. После вашего выезда, выдворения с России, уменьшилось количество нарушений прав трудовых мигрантов? Есть какая-то статистика у вас есть ли? Присутствие общероссийского общественного движения в общем в России, да, вот целиком, если взять их защиты, был, значит, результативнее был для нас, для людей было. Но то, что я читаю в обсуждениях, и СМИ, и те же видео вижу, это на 90% ухудшилось. 90% положения мигрантов, раньше, может быть, там 60, 50, уже на 90, почти до 100 доходит, чтобы человека просто запрещают. Даже вот женщина киргизская, Таджикистана, она избивает его в магазине. Потом приходит же в отдел полиции и говорит, вы не имеете права говорить. На этом есть видео, мы же видим все же. Вы не имеете права говорить, предоставьте мне адвоката. Вы не имеете права здесь говорить, какие мы здесь сотрудники полиции или другие. Поэтому положение мигрантов, и они хотят улучшений. Они практически хотят возвращаться из России в Таджикистан. Какую программу господин Рахмонов будет создавать, я не знаю. Но я готов помочь. Помочь сегодня в Таджикистане, что есть программа. Отделите СПТУ от ПТУ от Министерства образования. Отделить. Авиакомпании в России, которые летают из Таджикистана, только таджикские, относятся к тому, что это все будет оплачено через банк, через международный банк, потому что открывает расчетный счет все должны мигранты в международном банке. Не надо с них содрать деньги, которые вы здесь берете все остальные же. И подготовьте. Ни одного таджика нельзя отправлять в Россию, если он не обоснует свою поездку, то, что я пойду к родственникам. Если он ищет работу, предоставьте в России, если Россия хочет в других странах. Это есть задача любого президента и нынешнего окружения же. Тогда спокойно будут спать их родители. И они не окажутся вербованными, они не окажутся в других террористических группах. Поэтому надо надеяться к тому, что и руководство Таджикистана, и России сделают вывод. Потому что 1,5-2 миллиона – это очень большое количество. Я знаю, что в 3 республиках Прибалтики всего 1 миллион рабочей силы. В 3 республиках 1 миллион с 3,5 миллионов, да? Даже может быть меньше. У нас Таджикистан, получается, 9 из 9 миллионов. Происходит порядка 2 миллионов в России, еще там Казахстан, Украина. И в этом плане они находятся в трудовой вахте. وطن افسانه پردازه تو را افسانه میخوانه حقیقت نام آثاره حقیقت خانه میخوانه یکی در کوه ساری شاد ماند قصر میبیند یکی کاشانه ای غم در بغل کاشانه میخواند وطن ای جان وطن ای دل وطن ای سرزمینی گل بهشتی ما بهشتی ما بهشتی ما بهشتی ما خش می بالند و می نالند یکی آباد می سازد یکی ویران نمی خواند یکی را در غریبی یک کفی خاکی تو جان داروست یکی در دامنت
همگامه بیگانه میخوانم. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمینی گل. بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما.